Годы очень ходили люди в 90-х годах, когда возрождалась на Руси вера православная. Люди ходили крестными ходами. В основном вера выражалась именно вот в этом. И вот на крестных ходах были сложены куплет за куплетом народом вот эти слова. Эти слова народные. Чудным образом попали к нам в автобус. И вот нам она как-то понравилась. И вот все не против всегда ее петь, потому что душа раскрывается в этой песне. Какой-то полет. И, кстати, вот кто знает, да, кто ездит, у вас было ощущение, что как будто у автобуса как будто крылья выдвигаются, как будто мы летим, когда поем. Вот такое ощущение, когда поем эту песню, как будто у автобуса раздвигаются крылья, и мы как будто летим. Особенно второй, где-то третий уже раз, когда поем. Давайте 3 раза, да? Так. Ну что, поехали, пока светло. Давайте. Богородице, Богородице, Матерь света, любви и добра, Ты надежда моя, Богородице, и Руси возрождение пора. Ты надежда моя, Богородице, и Руси возрождение пора. Богородице, Богородице, как люблю Тебя всею душой. Ты звезда моя, Ты заря моя, Ты луч света в жизни земной. Ты звезда моя, Ты заря моя, Ты луч света в жизни земной. Пред иконою, пред лампадою, низко в пояс Тебе поклонюсь, пред владычицей и отрадою, со слезами опять помолюсь. Пред владычицей и отрадою, со слезами опять помолюсь. Ты прости меня, Ты спаси меня в этой скорбной жизни земной. От врагов моих защити меня, огради нерушимой стеной. От врагов моих защити меня, огради нерушимой стеной. И о детях моих, Богородице, перед Сыном Твоим помолись. Ты прости их всех, Богородице, и на страшном суде заступись. Ты прости их всех, Богородице, и на страшном суде заступись. Всех скорбящих радость небесная, всех погибших взыскание вновь. И невеста Ты, не невестная, и радость моя, и любовь. И невеста Ты, не невестная, и радость моя, и любовь. Ты знамение, Ты споручница, Ты помощница на пути, и покров Ты мой, и заступница, и целитель, каких не найти. И покров Ты мой, и заступница, и целитель, каких не найти. Богородице, Богородице, живоносный источник чудес, вся святая Русь Тебе молится, и долины, и горы, и лес. Вся святая Русь Тебе молится, и долины, и горы, и лес. И Донская Ты, и Казанская, и Почаевская все со мной. Ты Владимирская, Валаамская, и державная над страной.
Ты Владимирская, Валаамская и державная над страной, по Московии, Белоруссии и по киевской стороне, по Уралу, Сибири, Кавказу освящаются храмы Тебе. По Уралу, Сибири, Кавказу освящаются храмы Тебе. Купола, купола в небо синие, колокольни считать не берусь. Богородица спасет Россию, возрождается Матушка Русь. Богородица спасет Россию, возрождается Матушка Русь. И мне такое ощущение, что вот растягивается время того, что должно было уже произойти. Действительно, Матушка Богородица, она же над Русью, она каждого из нас видит, помогает, покровом покрывает. Вот, поэтому я думаю, что вот и благодаря молитвам старцев все еще время оттягивается. Так что много тоже от нас зависит. Вот будем делать больше добрых дел, может еще побольше оттянется время. Молиться надо, обязательно молитва, это сильная вещь, да. Молитва это очень сильно. Ну что, поехали? Еще раз? Мгм. Давайте.